Да, сегодня у нас сегодня идет дождь. Да. Гром идут сейчас. Но не получится снять. Вот портрет. Слышите, ну тут просто гром какой-то. Просто гром какой-то был. Я не понимаю, что это за гром. Но пока я ничем не занимаюсь, ставлю камеру вот так. Я пью чай. И, кстати, у меня есть спиннер вот такой. Там он такие спиннеры, я видел, как вот такие прозрачные, только не пластмассовые. И только как, обычные спиннеры. Вот мне попался такой спиннер на глаз. Я его решил купить. Классно. Видите, какой это 4-метный. Я хотела еще 5-метный. Вот этот, знаете, маленький. О, класс. Вообще гром, если вам слышно, то не псуйте. Такая погода. Я пошутила, у меня там нет чая. Ну, в другой кружке. Будешь показывать. Ну, такой, слегка горячий и слегка теплый. Ладно, ребят, чем еще заняться, я не знаю. Ребята, без съемки я сделала. Вы не поверите, что это очень красиво. Вот мой конструктор, вы уже догадались, что это вот что. Да, ребята, Замоскворецкий поезд. Сделал крестики на дверях, тут что-то помято, сейчас поправим. Вот, ребята, это очень длинный состав с 2 вагонов. Вот тут такой разрез вагонов. Так, а тут что-то слетело. Так, камерка. Стой. Стопаньки. Ой, все. Сделал такие подставки, чтобы поезд нормально стоял. Как выглядит с этой стороны. С боков. Сегодня я буду делать такого же, но только синего. Понимаете? Ой, чуть не упал. Не знаю, ребятка, вы еще... Ну, давайте договоримся на красную стрелу. Кто хотел красную стрелу, тот молодец. Сегодня мы будем ее делать. Ставим 2 таких по прямой. Сейчас камеру поставлю. Камера влез. Конструктор, чертов. Громко. Огроменный, ребята. Слышали или нет? Ладно, ребят, видео сейчас уже долго, я не знаю. Но эти красную стрелу сделал в следующей серии. И пока всем пока, подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. Мы прощаемся с моим конструктором и, конечно же, своим поездом. И, конечно же, своим виртуальным улицей, под которой сейчас находится в коридоре. Ну, всем пока, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Если вы не хотите пропустить мои новые видео про красную стрелу и новые и другие видео интересные на моем канале, то надо нажать вот этот колокольчик, где вы его сможете нажать, только если нажмете на подписку, иначе он у вас не появится. Ставьте много лайков. Лайк. Ну, сейчас я с вами прощаюсь. В следующих видео. Ну, всем пока. Я думаю, больше ничего. Нет, видео уже долго.
целых 5 минут. Ладно, пока. Всем пока!